Как ты бар не кушаешь, ням-ням? Что, ты ему уже ноги откусила? А дальше что будет? Никита там. Руку откусываешь. Мне кажется, тут Никита как раз и послушный. Все? Четвертовала Мишку, да? Конец сентября мы в славном городе Екатеринбург приехали сюда, в визовый центр Франции. Сейчас поедем. Если все сложится, то конец осени мы встретим во Франции. А если не получится, то пролетим как фанера над Парижем. В Москве был, в Париже был, в Казани был, в метро, в Санкт-Петербурге. Но вот сейчас в Екатеринбурге в метро тоже прокатимся. За последние 3 дня спал только 5 часов, новый рекорд. Отличная привычка. Брать с собой сюда перекусить дорогу. Голодный никогда не останешься. Нет, вы видели это, а? Ксерокопия во Франции 15 рублей стоит, а в Германию бесплатно. Они на одном принтере все это ксерят. Почему во Франции 15 рублей, а в Германию бесплатно? До недавнего времени самое высокое здание 188 метров, высотой 54 этажа. А еще каждый год проводится забег на небоскреб Высоцкий, 1137 ступенек. Стоим в аппарате KFC, а купон от Burger King пытаемся вести. Да, прикол. Поняла. Мороженка, говорят, только в Кургане. Называется это мороженое. Понятно, не торты, а торт. Стоим и гадаем, чему это, интересно, памятник. Жена говорит, что это антирадар полицейский. Я думаю, что это памятник фену. Пока народ толкается в очередях, мы быстренько сейчас через автоматик купим себе. Вы видели когда-нибудь человека, который целый год не был в Макдональдсе? Ничего. Вот он. Что делать, когда спать хочется? Это, оказывается, фоткать.
Казахский знаем лучше русского, да? Короче, сегодня заехал в Разливной, купил 2 трешечки бойлерного пива. Вот, короче, очень мягкие, очень вкусные. Ну, классная. Вот, Мы очень тоже вкусные, брали. они просто тают во рту. В Кургане наступила настоящая зима. Можно сказать, катаклизм. Показывают наконец-то Курган по телевизору, по центральному телевидению. Теперь Нас по хорошему поводу никогда не показывают Курган. Ну вот, снегом все завалено, все машины выкидывают на трассы, там снег третий день падает, правильно, без перерыва. Печальных событий нас покинула Жужа. Настя мужественно держалась. Ну, Они с мамой вчера ее со всеми почестями проводили последний путь. Бойся с миром. Жены сегодня ушли на концерт Лободы, да? я лабада. Они звонили мне, мама, я сегодня ночью вернусь, а я танцую даже волосами. А мы не выпьем даже еще. Что же происходит с нами? А он чувствует все понимаю я, опять гуляю. Твои глаза такие чистые, как небо, назад нельзя. Пора домой. А вези меня воды среди моря. Пора домой. И мы получили шенгенские визы. Париж. Давай не чокайся, Жужу. Не чокай, Жужа. Ты в наших Пусть сердцах. ей земля будет Всё. пухом.